Вот и в Одессу пришла зима. Замелось. Минус 11. И кучка снега. Это уже для Одессы. Стихийное бедствие. Снег начался вчера, 8 часов утра, и шел без остановки весь день, всю ночь. И только вот тут под утро немножко стих. Сейчас посмотрю, что там говорится в гараже. Надо разгребать машину. Машину вынужден был оставить на улице. Сейчас посмотрим. Да, сугроба намело хорошая. Ну, добор, дорога таки довольно сносная. В принципе, ездить можно. Я думал, будет хуже намного. Почти за сутки снега, я думал, здесь будет намного хуже. Ну что, у нас по-божески. Еще кто-то выезжал сегодня? Да, я думал, будет намного хуже. Да, но работы все равно хватит. Ласточка моя замерзшая. Ну, добрая. Немножко поработаем. Ну и что? И дорога таки расчищена. Это не укатали, это именно расчистили. Снега-то нет практически на дороге. Интересно, девки пляшут. Ну это слава богу. Чистины. Это, конечно, плюс нашему мэру. Видно, что регион дороги чистый.